Здесь важно внутреннее ощущение мира, потому что природа человека двойственна. С одной стороны, он должен быть с кем-то, с другой он все-таки должен быть один. Редко кому удается быть вместе и при этом сохранить себя. Слабым корсетом не стянут испорченный стал. Косы упали свободно, лицо без румян. Девочка, знаешь, мне тяжко, мне как-то рыдается. Сядь близ меня, потолкуем с тобой, как друзья. Я поднимусь, я уже не боюсь высоты. Я не хочу, чтобы ты, я не хочу, чтобы я часами, словами, весами грузили себя. Я хочу безумно жить, все сущее увековечить, безличное восчеловечить, несбывшееся воплотить. Если ты с любимой в ссоре, и тоска по ней горяча, это тоже еще не горе. Не спеши, не руби с плеча. Пой же, пой на проклятой гитаре, пальцы пляшут твои в полукруг. Трудно понять, легко догадаться. Нет-нет-нет того, чтобы было опять догонять. Время не ждать, можно сгореть, не успеть, не допеть, не догнать. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигают. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. Будет весны. Я поднимусь, я уже не боюсь высоты. Я не хочу, чтобы ты, я не хочу, чтобы я. Она ж за ними бегает по следу. Чужая радость, так же, как своя, томит ее. И вон из сердца рвется. И девочка ликует и смеется, охваченная счастьем бытия. Давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала. Вся обомлела, запылала и в мыслях молвила. Вот он. Я б навеки пошел за тобой. Хоть свои, хоть чужие дали. В первый раз я запел про любовь. В первый раз отрекаюсь скандалить. Им казалось презрение всех, кто лжет. Потому что лгать – это методически тушить о близкого страх, наносить ожог. Я так хочу, чтобы ты, я так хочу, чтобы я.